стучит? Кто стучит к нам на расклад? Давайте послушаем. Откроем дверь. Пообщаемся с этим человеком, который просится. Кто это, интересно? Ох, как просится, девочки. Жезл прям дымится, горит. Ну что, хочу, говорит, хочу, дайте шанс, хочу слово, я здесь. Ну давай, кто стучит? Девочки, вы либо муж и жена, даже если вы не муж и жена, да, вы пара, которые расстались из-за ссоры. Здесь ссора. Может быть, вы сейчас оба думаете, что за этим последует расставание окончательное, но мужчина не может с этим смириться. Да и вы тоже, я смотрю, сильно ударила вас эта ситуация, продавила ваше пространство, поменяла жизнь одного и второго. Каждый думает об этом, переживает. Даже если вы у него тайная женщина, если у него есть, к примеру, семья, неважно, сейчас вообще партнерство не рассматриваю. Но мужчина видит себя счастливым рядом с вами. И он очень надеется, да, что все-таки немало, и вы были счастливы с ним. Поэтому, конечно, сейчас может быть ссора, может быть в голове стучат и остаются какие-то негативные слова. Может быть, вы, когда ссорились, хотели сделать друг другу побольнее, обидели как-то друг друга, не знаю, наговорили всего, чего только можно и нельзя, по делу и не по делу. Сейчас пришло понимание, зачем. Не стоила игра этих свеч. Ну, не стоило. Мы погорячились. Может, вы оба горячие, может, вы оба такие, да, заносчивые, может быть, вы впечатлительные, эмоциональные. Но тут у всех своя ситуация проиграется, и он говорит: я хочу все замять, забыть, завершить это расставание, разрыв, башню. Я готов нести, смотрите, он весь на жезлах, он весь в жезлах, он весь вооружен. Понимаете, ему только вот стартовый нужно сделать здесь выстрел, и все, он примчит. Примчит с подарками, с объяснениями, примчит с обещаниями. Здесь даже передоз будет обещаний, я вам хочу сказать. Потому что он настолько здесь вот расстроен. Может быть, еще время такое, да, сейчас никому не легко, конец года, и не хочется ругаться, и, собственно, такие у нас идут, да, события впереди, все-таки Новый год и все такое прочее. Он будет говорить, обещать все, любой каприз, что он изменится, что он сожалеет, что больше этого не повторится. И он будет делать все для того, чтобы исправить эту ситуацию. Что сейчас у него точно есть все шансы для этого. Ну, по крайней мере, он будет так себя ощущать. Понимаете? Вот. Поэтому, опять-таки говорю, если он женат, вы скажете, у него баба там, у него там другая там, да, у него там женщина, у него жена. Все равно он вас не хочет оставлять в покое. Ну, не хочет он вас оставлять в покое. Делать ты что будешь-то вообще? Делать что будешь? Мужчина может быть сейчас на серьезном выборе, потому что пришли такие арканы, которые говорят, да, что здесь для того, чтобы с вами пойти в партнерство, ему нужно сделать или конкретный выбор, или с чем-то порвать, причем на совершенно официальном уровне. То есть об этом либо громко заявить, либо подтвердить документально, что он готов. И он реально думает над тем, думает пока, он все взвешивает. Но если думает, это уже хорошо, то есть ему не все равно. Он пока, да, себя представляет, как он, если он реально пойдет по этому плану, потянет он это, не потянет он это. Но мысли у него уже об этом такие есть, потому что он понимает, что если он это не сделает, то оков ему не сорвать и вас ему не заполучить.